Баски представляют собой очень интересную этническую группу Южной Европы, представители которой были распространены вдоль западной окраины Пиренеев, охватывая нынешние испанские и французские территории. В настоящее время они сгруппированы в 7 провинциях: Гипускоа, Бискайя, Алава, Наварра на южной стороне Пиренеев и Субероа, Лабурдан и Нижняя Наварра на северной стороне. Баски выделяются из-за своих исторических, антропологических и биологических особенностей, которые подчеркивают их уникальность и изоляцию в европейском контексте. Особое место в этих отличиях занимает сохранившийся уникальный доиндоевропейский баскский эргативный язык – эускара. Этот язык со своими диалектами не имеет тесной связи с каким-либо другим дошедшим до нас языком. Предполагается, что в более ранние периоды на архаичном языке, связанном с эускарой, говорили в гораздо более широкой области, включая северные районы Испании и южную половину Аквитании во Франции. В то время как эускара указывался как возможный культурный барьер между басками и соседним населением, его диалекты могли также выступать в качестве внутреннего барьера. Диалекты демонстрируют пониженную взаимопонятность, а стандартный или литературный язык, созданный в конце 60-х годов XX века, начал широко использоваться только с 80-х годов. Происхождение басков является довольно спорной темой, которая породила многочисленные гипотезы. Некоторые исследователи XX века ошибочно считали их сохранившимися в неизменном виде потомками первых кроманьонцев или остатком доиндоевропейского населения Европы. Хотя многие исследования были сосредоточены на генетике басков, оживленная дискуссия об истории их популяции все еще продолжается. Интерес к генетике басков начался с замечательного наблюдения высокой частоты резус-отрицательной группы крови, генетического варианта, связанного с гемолитической болезнью новорожденных, как было установлено впоследствии. Некоторые противоречивые исследования были основаны на изучении однополых маркеров, а именно гаплогрупп митохондриальная ДНК и Y-хромосомы. Многие зрители и сейчас воспринимают в штыки замечания о неправильном использовании этих маркеров, особенно когда речь идет о продолжительном временном диапазоне. Все равно требуют указать или упомянуть гаплогруппы. На это также указывают и ученые. А чтобы преодолеть ограничения из предыдущих работ, они использовали надежную схему исследования всего генома и более точные методы, основанные на гаплотипах, для выявления тонкой генетической структуры и вариантов примесей, что позволяет разгадать противоречивую популяционную историю басков, включая их уникальность, происхождение и генетическую структуру. В новом исследовании было использовано 1970 образцов, из них 190 новых, из 18 микрогеографических областей франко-кантабрийского региона Испании и Франции, включая басков и перебасков. Перебасками авторы называют жителей региона, говорящих также на романских языках. А рассмотренная этнолингвистическая информация позволила интерпретировать результаты, выходящие за рамки исключительно генетических данных, учитывая, как культурные факторы могут быть вовлечены в формирование генетики басков и окружающих популяций. Результаты. Отличительные особенности басков в европейском средиземноморском ландшафте. Изучение басков в широком контексте, включая набор данных из Западной Евразии и Северной Африки, показало, что на графике главных компонент они располагаются на периферии Европы и на противоположном краю от североафриканских образцов, аналогично сардинцам. При этом группы перебасков, окружающие гасконские и испаноязычные районы, находятся в промежуточном положении. Используя анализ примесей, учитывая глобальные компоненты генетического происхождения этих популяций, у басков наблюдается неоднородная генетическая структура. При 6 предполагаемых предковых популяциях баски представлены в основном 2 компонентами. Самый крупный компонент, обозначенный на графике зеленым цветом, также присутствует в европейских образцах и на низких частотах встречается на Ближнем Востоке, Кавказе или в Северной Африке. Второй компонент, наблюдаемый у басков в меньшей степени, также встречается в Центральной и Восточной Европе, но в большем количестве. Другие компоненты, обнаруженные у европейских популяций, отсутствуют у басков или встречаются с частотой менее 1%.
Перебаски демонстрируют аналогичную картину с басками, но в отличие от последних, демонстрируют большую долю внешних компонентов, которые практически незаметны у басков. А при 7 предполагаемых предковых популяциях появляется новый специфический компонент, максимизированный у басков, и с частотами более 50% у перебасков. Этот компонент также наблюдается в испанских и французских образцах, при этом практически отсутствует у других европейских популяций. Кстати, в анализах примеси таким образом подбирают количество предполагаемых предковых популяций, а именно опытным путем. А благодаря анализу на основе гаплотипов исследователи обнаружили у басков выраженные различия. Во-первых, баски группируются вместе в рамках крупной европейской ветви, но в отдельном разделенном внешнем кластере. Этот результат указывает на низкий уровень обмена гаплотипами между этим кластером и остальными европейскими группами, демонстрируя четкий и специфический внутренний генетический профиль басков. А во-вторых, группы перебасков также демонстрируют отличия от других внешних популяций, группируясь внутри с европейцами, но образуя специфическую ветвь, за исключением кантабрийских образцов, которые группируются с испанскими образцами. При этом баски разделяют гаплотипы исключительно с внутренними группами во франко-кантабрийском регионе, а перебаски, помимо внутренних, также разделяют общие гаплотипы с испанскими и французскими группами за пределами франко-кантабрийского региона, действуя в качестве подобия буферной зоны между басками и окружающими внешними популяциями. А это предполагает поток генов между франко-кантабрийским регионом и внешними группами. Дополнительные анализы указали на единый, но непрерывный импульс примесей перебасков и общее крупномасштабное демографическое событие, которое затронуло этот регион между XI и XVI веками. Инбридинг и эффективный размер популяции басков. Для дальнейшего изучения генетических различий у басков авторы работы исследовали протяженные гомозиготные районы хромосом для определения инбридинга. В целом баски продемонстрировали самое высокое общее число гомозиготных участков и их длину, даже выше, чем у сардинцев. При этом у сардинцев это значение выше, чем в среднем по Европе, за исключением единичных образцов. За сардинцами следуют перебаски. Эти результаты также подтверждаются и при помощи метода идентичности по происхождению. Оценка же эффективного размера популяции басков с течением времени показала, что они имеют низкие и стабильные значения, в то время как внешние группы, как испанцы и французы, демонстрируют резкое увеличение примерно 1000 поколений назад. Полученные данные указывают на изоляцию и инбридинг у басков и в меньшей степени у перебасков. Генетическая уникальность басков и процессы после Железного века. Анализы при участии древних образцов показали, что баски на графике анализа главных компонент ближе к охотникам-собирателям до неолита и к европейским земледельцам неолита, а также к некоторым постнеолитическим скотоводам степи, связанным с Ямной. А анализ примеси показал, что у басков и перебасков по сравнению с другими европейскими популяциями было меньше компонентов, связанных с Левантом и Ираном неолита, совместно с более высокой долей анатолийских или ранних европейских земледельцев. А в целом генофонд басков состоит из 3 основных древних компонентов: западных охотников-собирателей, неолитических земледельцев и скотоводов степи бронзового века, генетически связанных с ямной культурой. Эти компоненты и их пропорции схожи с таковыми у других европейцев, если не считать сардинцев и тосканцев. Более того, при индивидуальном моделировании франко-кантабрийских групп не наблюдалось никаких внутренних различий в отношении пропорций этих древних компонентов. А это предполагает, что генетические особенности басков могут быть связаны с демографическими процессами после Железного века, когда регион был под влиянием римлян и мусульман. Анализ примесей после Железного века показывает, что басков можно смоделировать при помощи образцов Железного века Пиренейского полуострова с очень ограниченным влиянием римлян. А в целом результаты предполагают, что баски могли получить весьма ограниченный поток генов во времена этих исторических событий на Пиренейском полуострове.
неоднородная генетическая структура у жителей франко-кантабрийского региона. Поскольку баски генетически отличаются и между собой, исследователи изучили внутреннее генетическое разнообразие во франко-кантабрийском регионе. Более детальный график анализа главных компонент демонстрирует замечательную микрогеографическую и генетическую структуру и кластеризацию баскских групп. Примечательно, что каталонцы, проживающие как во Франции, так и в Испании, не демонстрируют никакой географической структуры, сопоставимой с таковой у басков и перебасков. Дальнейший анализ генетических компонентов отражает результаты, описанные выше, и свидетельствует о корреляции между генетикой и географией в регионе. Также при помощи метода, основанного на гаплотипах, в регионе можно выделить несколько внутренних региональных кластеров, связанных преимущественно с географией и языком, 3 у басков, центральный, восточный и западный, и 2 у перебасков, западный и восточный, помимо кантабрийских образцов, которые попадают во внешний испанский кластер. При этом центральная группа характеризуется исключительно баскским происхождением, тогда как восточные и западные баски демонстрируют около 20% перебасков. Несмотря на некоторые следы испанских и французских предков в группе западных басков, других внешних предков у них не наблюдается, что предполагает совместное использование гаплотипов внутри региона и без внешнего вклада. Итоги. Новые результаты во всех проведенных анализах демонстрируют четкую генетическую уникальность басков в пределах европейского ландшафта с доказательствами непрерывного инбридинга в условиях низкого эффективного размера популяции, что предполагает генетическую изоляцию басков в их недавней истории. А вот перебаски представляют собой переходную популяцию между басками и внешними испанскими и французскими группами населения. И если баски не демонстрируют свидетельств недавних событий смешения с людьми за пределами франко-кантабрийского региона, то у перебасков наблюдается поток генов из внешних источников, по крайней мере со средневековья. Предполагаемые события смешения в этих группах, включая потенциальные франко-кантабрийские и испанские источники, в основном относятся к так называемому периоду реконкисты и непосредственно к следующим столетиям. Это был долгий период, когда пиренейские христиане отвоевывали территории после арабского завоевания, начиная с битвы при Кавадонге в 718 году и заканчивая падением мусульманского эмирата династии Насридов, Гранады, в 1492 году. Это привело к сложной политической и административной ситуации в истории Пиренейского полуострова, поэтому результаты анализов могут отражать последствия периодической реорганизации территории в течение этих столетий во франко-кантабрийском регионе, особенно там, где живут популяции, названные перебасками. Тем не менее, новые результаты поддерживают идею о том, что генетическая уникальность басков связана с уменьшенным и нерегулярным внешним потоком генов со времен Железного века и не может быть отнесена к иному происхождению по сравнению с другими иберийскими популяциями. Однако до Железного века баски находились под влиянием основных миграционных волн, что и окружающее население Европы. Но после баски пережили процесс изоляции, характеризующийся чрезвычайно низкой примесью извне. Однако это не исключает предыдущих периодов изоляции, о чем свидетельствует наличие коротких гомозиготных участков и малые значения эффективного размера популяции басков, которые подтверждают сигналы древнего инбридинга в регионе даже выше, чем у сардинцев, которые, как предполагается, были изолированы после неолита. А вот увеличение эффективного размера популяции, которое наблюдается только во внешних французских и испанских группах около 1000 поколений назад, потенциально может быть связано с ролью франко-кантабрийского региона в качестве рефугиума в периоды последнего ледникового максимума и с последующим расширением из него популяций. Хотя результаты подтверждают генетическую преемственность у басков, начиная с Железного века, у большинства современных басков, расположенных на периферии, наблюдаются сигналы влияния Римской империи на Пиренейском полуострове. Эти результаты согласуются с археологическими и историческими записями о присутствии римлян во всем франко-кантабрийском регионе. Модели также предполагают, что это влияние гораздо более сильно заметно в периферийных южных областях, особенно в провинциях Алава и Наварра.
А вот влияние Северной Африки отмечено только для моделей, которые включают южных и северо-западных иберийцев. Это подтверждает сокращение потока генов между жителями восточных и северных регионов Пиренейского полуострова во времена исламского правления, о чем уже сообщалось с использованием однополых маркеров и в более новых работах при помощи общегеномных данных и методов, основанных на гаплотипах. Помимо вышеописанного, стоит учитывать этнолингвистический сценарий региона при интерпретации проведенного анализа, потому как язык может играть важную роль в демографических процессах. В данном случае баскский язык эускара может быть одним из основных факторов, предотвращающих основной поток генов в регион после Железного века. Генетическая преемственность басков со времен Железного века также подтверждает гипотезу о том, что расширение степной родословной не полностью стерло доиндоевропейские языки в Западной Европе, и до прихода римлян на Пиренейский полуостров эускара сосуществовал с другими доиндоевропейскими языками, как иберийский, к примеру. Контакты с римлянами, а значит и с латынью, были по побережью Средиземного моря на Пиренейском полуострове, после чего последовала их экспансия к Атлантическому побережью со слабым влиянием на франко-кантабрийский регион, что подтверждено в новой работе. Таким образом, ожидается, что латынь оказала большее влияние на регионы с более сильным влиянием Римской империи, ускорив замену языка, в то время как язык басков почти не пострадал. Но после того, как латынь утвердилась на большей части Пиренейского полуострова, язык эускара мог выступить в качестве культурного барьера для потока генов, что привело к генетическому различию басков и слабому влиянию лингвистического романского субстрата на их язык. Вместе с положительно сильной связью с географией, новые результаты подтверждают явную внутреннюю разнородность у басков и перебасков, где генетическое разделение на кластеры по линии восток-запад очевидно, с более высоким потоком генов среди ближайших групп. Эта генетическая подструктура более сложна, чем можно объяснить, формой рельефа и административными границами между нынешними территориями Испании и Франции, разделенными Пиренеями. Вместо этого методы, основанные на гаплотипах, позволили точно определить центральный, западный и восточный кластеры басков, а также перебасков, уточняя предыдущие результаты, которые едва ли предполагали эту закономерность во франко-кантабрийском регионе с использованием классических маркеров. В то время как у восточных и центральных басков не наблюдается притока генов извне, группа из кластера западных басков демонстрирует небольшие уровни такого притока. Эта генетическая субструктура отражает исторические и лингвистические связи между басками и соседними территориями. При этом баски, которые проживают в центральном регионе, демонстрируют большую уникальность из-за меньшего влияния внешних источников на протяжении истории. Более того, языковая, политическая и административная ситуация в центральных и восточных районах на протяжении всей истории оставалась достаточно стабильной. Однако западные районы характеризуются сложным сценарием, связанным с реорганизацией административных границ и регрессом баскского языка из-за сильного влияния окружающих романских языков, преимущественно испанского. При этом оценить роль диалектов эускара в современной генетической субструктуре басков труднее. Большинство лингвистов сходится во мнении о западно-восточной диалектной преемственности с небольшими расстояниями между ближайшими диалектами, что напоминает генетические кластеры, наблюдаемые в настоящем анализе. Наиболее распространенная гипотеза о происхождении диалектов говорит о том, что они возникли в период Средневековья. Тем не менее, новые результаты показывают четко определенную генетическую структуру басков, которая могла быть сформирована в более ранние времена. А следовательно, разнообразие диалектов и генетическая неоднородность внутри басков могут иметь общую корреляцию с географией. И, возможно, стоит пересмотреть время происхождения диалектов эускара в лингвистических исследованиях. В новой работе авторы предоставляют более тонкие и надежные выводы, которые помогают решить дебаты о демографической истории басков, вопреки распространенным мифам об их происхождении. А также авторы подчеркивают важность интеграции с учеными из различных областей знаний с целью повышения полноты, сопоставимости и достоверности исследований. А я в завершении хочу в очередной раз напомнить о поддержке канала. Ссылки на ресурсы, где это можно сделать разово и на более длительной основе,
в описании канала и видео. Без вашей поддержки приходится туго в научной тематике. А всем хорошего настроения и до новых выпусков.